Странно, я сам удивляюсь. Раньше всегда падал, ну как бы трава мягкая, нет травм. Тут с первого раза ободрался, мне еще кто-то в темечко кусанул, там прям чуть-чуть кровь выступила. В игре все это не замечается, потому что адреналин, азарт, ничего не чувствуется. Бегаешь, там ногу, палец сломают, зуб выбьют, ничего не замечаешь. Интересно, весело, смеешься. После игры начинаешь, ой, захромал, ой, там голова болит, о, где зуб и все такое.